Сегодня едем на водопады. Вот на такой консервной банке. Из кондея, конечно же. Сука, блядь. Мне тотально не везет на этом Эраван водопаде. Один раз был, его нахрен чертям снесло просто штормом. Сегодня тоже вода вся мутная, плавать нельзя. И только один раз я был, было охрененно. Вот, следующий отрывок.